Ее главная проблема внутри. Как мы восстановили куртку Berghaus из 80-х. Это культовая винтажная модель, сделанная в Великобритании на мембране Gore-Tex. С возрастом у такой мембранной куртки осыпаются и отклеиваются гермошвы. Для начала мы зачистили и срезали все проблемные места. После очистки подготавливаем инструменты. Восстанавливать швы будем гидролентой. Крепить будем с помощью термообработки утюгом на режиме нейлон. Между курткой и утюгом прокладываем марлю, чтобы не повредить основной материал куртки. В конце делаем дополнительную обработку отпаривателем, чтобы закрепить полученные швы. И оцениваем результат. Как считаете, получилось у нас восстановить этот винтажный Berghaus из нашего шоурума?